Привет, друзья! Вот я меняю масло на гранте 8-клапанный. Конечно, без ямы. Вот я задомкратил ее, поставил на плашки. С этой стороны тоже задомкратил, поставил на кирпич. Сюда положил лежанку под машину. Для начала надо двигатель прогреть. У меня он уже прогретый, потому что я приехал на гараж. Поэтому сразу открываем пробку. Достаем щуп. Откручиваем пробку внизу ключом на 17 и сливаем массу, пока не стекет. Откручиваем фильтр масляный. Я попробовал руками, он не откручивается, поэтому буду, как обычно, отверткой протыкать и откручивать. Если у вас есть ключ, то можно ключом. Конечно, желательно ключом. Вот. Ну все, вот открутил. Вот он бежит с него. Фильтр вот такой вот он масляный. Такой вот у меня стоял родной. Город Санкт-Петербург. Налили немножко масла сюда, резиночку смазываем. Уплотнитель. Масло я буду заливать вот такое Shell 540.